Привет, друзья! Меня зовут Антон, и вы на канале Мат Вертикаль. Сегодня мы с вами разбираем задачу о ремонте квартиры, которая идет под номером 1.3 из учебника по геометрии 7 класса проекта «Математическая вертикаль». Поехали, будет интересно! Итак, условия задачи. В двух смежных комнатах квартиры делают ремонт. Их размеры показаны на рисунке, причем ширина каждой двери равна 1 метру. Сколько необходимо купить метров плинтуса, чтобы прибить его по периметру в этих комнатах? Поехали! Итак, друзья, приступим к решению. Значит, нас спрашивают, сколько метров плинтуса надо купить, чтобы прибить его по периметру этих двух комнат. Уже ключевое слово прозвучало по периметру, поэтому два прямоугольника, две комнаты. Найдем периметры этих двух комнат. В первом случае периметр будет равен 4 плюс 5, это длина плюс ширина, и удвоить эту сумму получаем 18 метров, это периметр первой комнаты. Аналогично находим периметр второй комнаты. 3 плюс 5, это будет 8 метров, это половина периметра. Значит, весь периметр будет равен 16 метров. Таким образом, если бы у нас не было дверей в этих двух комнатах, то плинтуса мы купили бы 18 и 16 метров соответственно. Но в первой комнате у нас есть два выреза по метру для дверей. То есть, по сути, мне 2 метра надо выкинуть из первой комнаты. Итого, длина плинтуса для первой комнаты будет составлять 18 минус 2, итого 16 метров. Для второй комнаты нам надо выкинуть всего лишь 1 метр, поскольку всего лишь одна дверь в этой комнате. Итого мы получаем длину плинтуса для второй комнаты 16 минус 1 равно 15 метров. Суммарная длина плинтуса, который мы купим в строительном магазине, составляет 16 плюс 15 метров. Итого 31 метр. Задача решена. Друзья, надеюсь, что вы не заскучали и данный разбор был вам полезен. Не забывайте делиться вашим мнением в комментариях. Смело задавайте мне ваши вопросы, ведь ни один коммент я не оставлю без ответа. Если вы не хотите пропустить новые выпуски, новые разборы, еще более сложные интересные задачи, обязательно подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, жмите на колокольчик, ну и, конечно же, расскажите о нашем канале своим друзьям. Всем хорошего настроения, пока!